Я удовлетворен этим голосованием. Вы знаете, что я проводил в этом плане жесткую линию в том смысле, что, ну, совершенно очевидно, если парламент отдельной территории, пусть даже автономной, ведет работу по аннексии этой территории в пользу другого государства, решение такое должно быть. Но вместе с тем крымчане должны правильно понимать эту ситуацию, потому что там сейчас из нас попытаются сделать врагов народа, да, тех 278 депутатов. Александр Турчинов правильно сказал, я как бы подошел к нему. Если крымский парламент одумается и значит, отменит свои результаты, то мы эту постанову можем и отменить. То есть это еще один как бы им посыл. Но вы же понимаете, что в случае дальнейшего движения по референдуму, по признанию, мы будем, Украина совершенно очевидно Крым не отдаст. Она будет судиться в международных судах. О международных судах спросят правовики, а что делало государство Украины для того, чтобы защитить свой суверенитет? Оно только выступало или оно осуществляло действия? Парламент Украины действовал строго в соответствии с Конституцией, правильно? Подал его президента Конституционный суд. Конституционный суд пришел к выводу о том, что парламент Крыма принял вышел за рамки Конституции, принял неконституционное решение. На основании этого вывода соблюдены все нормы регламентные, нормы Конституции. Парламент Украины принял решение о распуске парламента. Ну, сейчас будет, я так понимаю, следующим этапом назначена дата проведения выборов в Верховную Раду Автономной Республики Крым. У крымских депутатов есть шанс, тех, кто пользуется доверием, переизбраться. Вот. Но если они за до одумается в ближайшие, так сказать, вот оставшиеся совсем немного времени до недели, то, да, до недели, то можно как бы вернуться, то есть это еще один посыл. Но я считаю, что парламент Украины действовал строго в соответствии с конституцией. Может быть, выборы. Ну, а, ну, голова Верховной Рады в постанове записано о том, что э, есть поручение профильному комитету чтобы подготовить проект постановления о назначении досрочных выборов в Верховную Раду Автономной Республики Крым. Я думаю, что это может быть там, ну, через несколько месяцев, 2-3 месяца, скорее всего. Ну, согласно Конституции, там есть, я уже не помню нюансов, но могу сказать, что это будет достаточно быстро. Вы знаете, по-моему, крымчанам не особенно там до, до этого люди запуганы, люди зомбированы. И понятно, что сейчас там может быть истерия, может быть шумиха разворачиваться. Но послушайте, ну на фоне того, что делает сегодня крымская власть, каждый день захватывают журналистов, стреляют, там уже так сказать, скоро карточная система будет, в банках километровые очереди. Что это за демократия куда мы идем? Поэтому я думаю, что подавляющему числу жителей Крыма не сильно интересно. Если вы думаете, что там парламент Крыма пользуется сумасшедшей поддержкой, я 12 лет, 4 созыва подряд был депутатом Верховной Рады Крыма до избрания в парламент Украины. Вот 12 лет подряд. И вы же, вы же понимаете, как люди относятся к власти. Поэтому не надо их демонизировать, они не такие великие. И то, что Украина действовала по Конституции, и то, что есть понимание, что если парламент Крыма прекратит свою антиконституционную деятельность, то могут быть другие решения, об этом люди должны знать. А что теперь будет с, Ку... с Аксеновым, с, с Константиновым? Ну а что с ними будет? Я думаю, что все будет хорошо для Украины. Для Украины. А потом мы будем... Знаете, мы в 90-е годы, я тоже был депутатом здесь первого созыва, мы это все проходили. Вот все было, ребята, все было точно так же, только войск не было. Тогда 17 райотделов милиции было за Россию, 18 райотделов за Украину. У нас было два министра внутренних дел, два министра КГБ. У нас был президент Пешков, профессиональный парламент. У нас как бы было все с точностью, вот повторяется история. Да, не было войск. И в конечном итоге тогда они между собой перегрызлись, сняли сами же, господин Цеков был председателем парламента, сняли Мешкова с должности, потом рассорились, разбежались, и Украина навела там порядок. Я думаю, что как только уйдет фактор силы, поверьте мне, что многие депутаты Крымского парламента будут говорить, что им это приснилось, и они этого не делали, это было какой-то сон. Я же их всех знаю, поэтому могу вам сказать, что... Э и референдум демонизировать не надо, и бояться в том смысле, что мы почему-то все думаем, что если 16-го завтра проголосуют, то 17-го Крым уже не украинский. Ерунда это все. Надо относиться к этому как э, к фарсу и недоразумению, а не пугаться и, и, и не... Э, и не поднимать панику в том смысле. Там люди в гарнизонах, тысячи наших солдат, внутренних войск, пограничники, они держат оборону. Вы видите, какие, как они себя могут проявлять. И когда кто-то из политиков вылазит в эфир и начинает кричать, что мы Крым потеряли, я хочу ему сказать, поедь туда, я там 10 дней был, поедь туда, побудь там сутки, тебе станет ясно, как ты себя должен вести, и имеешь ли ты моральное право заявлять о том, что мы Крым потеряли. А информация просто проигнорована. Ну понятно, Что... Но понятно, они физически не будут распускаться. Они будут заседать, собираться, возможно, что-то принимать. Но я вам хочу еще раз подчеркнуть: что э, будут международные суды. О международных судах спросят украинское государство, руководство: а что вы делали по Конституции, чтобы остановить правовой беспредел и незаконные действия крымских властей. Если бы мы не приняли этого решения сегодня, нам нечего было бы сказать международных инстанциях, правильно? Мы должны. Мы действуем в строгом соответствии с Конституцией. У нас часть территории страны в лице представительного органа нарушает Конституцию и пытается своими решениями отторгнуть часть территории Украины. Следовательно, по Конституции есть решение суда и парламент на основании. Конституционный суд сказал: что это незаконно, решение недействительно. Парламент проголосовал в соответствии с Конституцией. И вот для этого это было нужно Скажите, делать. Скажите, пожалуйста, какого вы будете Послушайте, ну, вопрос такой, что, что значит, кто будет исполнять? Если вы думаете, что поедет милиция или судебный исполнитель, его не исполнят. Мы же понимаем, что сейчас в Крыму его э, исполнить, там, прийти, повесить замок на Верховный Совет Крыма невозможно. Что я не считаю, что они там соберутся на заседание экстренное и начнут там что-то голосовать. Но нам это было нужно не столько для них сколько для себя, для самой Украины, всей. И народу Украины мы должны показать, как высший законодатель орган страны, что мы защищаем территориальную целостность, а не бездействуем. Скажите, пожалуйста, когда будет подан позов до Международного суда? До какого суда? И кто этим будет заниматься? Я думаю, что если после референдума не будет будут дальнейшие действия, если, допустим, там Дума России да, или Совет Федерации примет решение о том, чтобы Крым вошел в состав России, с этого момента появляются все основания для подачи Украины в международные инстанции. И если этого не произойдет, и все ограничится тем, что пройдет референдум, и он будет э, с точки зрения того, что ну как бы скажут все игроки. Да, мы будем учитывать, что они хотят в Россию, но принимать Крым в Россию не будем. Тогда нам нет смысла судиться, если действий не будет дальнейших. Вы же знаете, что на следующей неделе, как объявлялось ранее, 21 числа должна была собраться Дума, которая должна на основании референдума в зависимости от голосования принять решение принять Крым или не принять. Вот если эти действия будут осуществлены, у Украины появляются как бы все основания для того, чтобы подавать в международные инстанции. Если этого не произойдет, это другая история.